Я не поеду в Анапу, если я ездила всю жизнь в Крым, я буду ездить туда. я хочу, чтобы мои дети ездили туда. Что делает наше государство? Наше государство убирает поезда. Скажите, пожалуйста, почему мы за свои деньги не можем приехать туда, как нормальные люди? по нас не стреляют, нас не убивают. И почему мы не можем приехать и посмотреть, что с нашим имуществом там, как нормальные цивилизованные люди? Почему убирают? Значит, у вас дебьются, у у у меня пробитный, мы в поезда. поедем в Крым. А вы знаете, сколько там у людей майна? Вы не его А есть родственные связи. Можно вам сказать, из Киева в Москву ходят поезда. люди, как нормальные граждане, себе едут. В Ленинград, Польшу, везде едут поезда. Если сегодня у вас, извините, свои там пределы, вы делите свое, то почему мы, простые люди, не можем взять ребенка и поехать как нормальный человек? Я лежу себе в этом самом поезде, проверяйте меня. Вы проверяете. Нужно, мы переедем границу, нужно, мы вернемся. Но не делайте из нас вообще уже вахлоков во и теоров. Поэтому. Все решается здесь, решается внутри нас. И если мы будем решать это на улице тоже, улица никуда не денется. Но серьезные вопросы, вот спасибо. спасибо, да, она осветила и говорит делайте. Мы можем делать только в Европейском Совете. Приходить туда, когда у нас есть время, что мы знаем здесь у нас помещение есть и мы захотели сегодня. Ага, завтра придет к нам стоять. Расскажет, куда, где, сколько, а почему ты живой, ты миллионер, а почему ты это продавал, а были суды, можно вернуть, а как вернуть? Мы задавать вопросы будем в вот этим бандитам, чтобы это им жизнь душу, не, не казалась правильной. Я могу задать вопрос в упор Кравчуков. Плющу могла задать вопрос кучме, Национальный банк вот этой бабе, которая сидит сегодня, вот такая вот, <сёк> и и всем мы можем задавать вопросы, но только это надо, и это не бумажка. Вы поймите, что списки наших детей и нас не добили. Есть. что мои списки есть, мне сегодня 70 лет, и я хочу свои знания, которые я и практикой, и... И, да. и каждую букву. Да. Меня заставило это есть все. Есть. Андреевский спуск 18, mm -hmm. где напротив домика Булгакова стоит моя усадьба и стоит мой разрушенный дом. В 50-м году мы переехали. Мой отец военный был в блокаде Ленинграда. Из Питера, обмена переехали в эту усадьбу, в этот дом, мы отдали Питер центр и поменялись в эту квартиру. Когда развалился Союз и Иван начал распродавать Андреевский спуск, я подошла к нему и говорю: Иван Николаевич, так и так, помогите. Он был в опале у почвы. Он говорит: сделайте мне одолжение какое, сделайте общественную организацию выбор. Он был ну, тогда, он продавал и Сколько вам надо времени? Месяц. Я делаю ему подолгу эту организацию за месяц. Хожу с ним везде. И он, оно идет в Киеврад. Все, оно уже себе крышу нашло. А Ей не дали наследственность принять Я... Отцов, Я Мне пришлось изучить вот это все с 93 -го года. Мой покойный муж Александр Шейкин. Он был председатель Солидарного профсоюза Украины, председатель Национальной конфедерации труда. Он мне говорил, зачем тебе стоял? Я тебе помогу. Социал-демократ был бедный. Я говорю, не надо, я сама. Вот я сама, его уже не в живых. Я сама добиваюсь вот этого. И всех вот этих соболев, и всех вот этих мальчиков, они все росли на наших глазах. Соболев был тогда в профсоюзе. Все, что происходит, здесь мы еще и стоим. И мы это все знаем, потому что без бумажек этих ну, никуда не денемся. И они писали в газетах. Я еще в час часу там эта газета писала. В если справедливому, так, газеты «Персонал», раздели там майной, так далее, по тексту. Дело в том, что газеты писали, но они ничего не сделали. Почему? Потому что... Ну хорошо, если раньше при Советском Союзе ты идешь в газету, она тебе все равно как-то помогает. Но газеты пиарятся. То есть попиарились, сделали э, и пошли дальше. Поэтому будут люди делать только те, которые сегодня еще не попали под кормушку, под глаз. Как только попадают даже в районные советы, попали в эту кормушку, а им сегодня надо сделать районные советы, этот мразь Амельченко понимал что нужно ликвидировать срочно районные власти. Почему? Потому что районные власти принимали эти решения, и эти решения сегодня надо все оспаривать в судах. Но суды, не хватит судов для того, чтобы оспаривать те решения, которые на местах приняли. Но эти решения принимались фактически не для физических а в основном для Поэтому Амельченко сделал хитро, ликвидировал. И сделал на местах только администрации. Они тоже зависят вот от кормушки. Поэтому сейчас они хотят снова сделать местные советы. Только для того, чтобы сегодня... Ага, ну, а они не себя таких, как мы. Совершенно это верно. Цель. Это, цель, это Тут будет работать. драка такая, потому ну, да. что когда придут местные советы, они мы начнут считать деньги, а наверх они будут кидать. А, а тут они кидают. И а будут эти кидалы друг другу все равно. А мы будем и опять и стоять в стороне. Поэтому мы вы должны, должны, стиль стиль четко, и... вы должны четко себе уразуметь, Мы э, делаем свою группу. Это финансы и никуда не денешься. И работать в группе по желанию и нарабатывать практику, да, нарабатывать да, знания, да. потому что все эти знания, которые в книгах, но ну, оно не вместится. Мы этим занимаемся с 92 -го года. Я занимаюсь фактически. Человек да, вам показал, книгу написал, но мы очень далеки от этого. Но нам это нужно. Глобально, нам нам засыпать, каждый, но это глобально. нам надо сейчас как надо решим эту глобальную проблему. Хотя говорят, что как это школьный интерес, как действительно детей учить, как действительно сегодня детям рассказывать, и какое-то поколение будет. В школах учить их невозможно, потому что если ребенка с пятого класса не учить право, в Германии... Дети с пятого класса учат право. Нам сегодня все вводят в школу, кроме права. Ребенок вышел на улицу. А, и это а больше баланс. Да. И как расходовать, а как распоряжаться да, имущество, и кто знает экономию по поэтому. поэтому пока мы живы, пока мы есть, ругаться нам нечего делить, нам нечего друг на друга кричать, повышать голос. Мы, мы не могли тогда, нас было мало, два-три человека чтобы делать круглый стол. И то они нас боялись. Стэн бежал куда-то, Филиппа mm -hmm. бежал куда-то. Как только мы начинали, они куда-то исчезали. Как только мы отпускали вожжи... Я хочу да, сутка, вот Подивите, какой был великий скандал с Гордиенко. Створили комиссию. Mm -hmm. Добродомов, журналист Левский, Юрий Березов, Ой, не Юрий, цей, Борислав, Борислав, Цей, да. Скільки вони запросили, і тих, і тих. Кого вони тільки не потягали? Підтвердили ж маргінацію. Ну, Підтвердилися, і трошки там суми, може менше. Але ж, і, каже, вони ж у, привозили людей з тих місць. Люди підтверджували, каже, здали всіх, всіх злили. І що? що? Ви розумієте, я пройшов? Це тобто, не, або на більше до такої міри, що ті ще боялися щось. Может постановиться ряда с вещи, вот может там боялся. А те дахи страх. И защищают просто защищает осенью, защищает Россию. И они все это прекрасно знают. А Путин боится, Россия боится, своего больта. Потому что у них, если люди откроют мозги, когда человеку начинаешь рассказывать Россию, у него начинают открываться мозги. Понимаете? У нас открылись, потому что мы вот так каждый по, по, по другому, там листовки раздавали, по майданам. Уже сколько лет работали. У людей, у наших людей открыты мозги. Поэтому они сделали эту, это же не война, это убийство сделали, платное, за землю. Пришли, кого убили, кого убили, кого закопали. И начали с революции. И мы сегодня, имея сыновей, имея мужей, мы боимся, что завтра придут на улице поймают не туда. Поэтому Конечно, ситуация в стране Афганистан. И вы правильно а. говорите, что сделать сегодня. Ну, я не знаю, это нужно каким-то образом под, поднимать русский народ, открывать глаза на вот эти бумажки, начинать с этих шкурных интересов, что у тебя в банке. Лежа с речетом, что ты не использовал, что ты пойди, твои чеки именные, открой глаза, так как мы открываем глаза нашим украинцам, которые приняли гражданство на этой территории. Уже очень зашло в такой большой-большой. И вот эти выборы, вы посмотрите, они уже сейчас готовятся. Они уже сейчас, если Кличко делает коррупционный, я вот была у них рада была здесь. Вот а все на покой, на да, ну я сижу, Но читаю так? это все. Но они же сами коррупционеры, они сами и так далее, и так далее. Поэтому закончится... Поэтому я про выборы, что человек... это поможет вам в дальнейшем проводить именно все это Да вы знаете, мне 70 лет, я не шла на выборы в свое время, когда меня заставляли, потому что надо нести ответственность программу, как я 500 и, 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 и не выполнил расширить. Поэтому, если человек берет программу, брал Порошенко программу, и не выполнили эту программу, брал не цену, они, понимаете, если человек берет программу, хотя бы там на год, на два, он что-то должен собирать. Смотри, да. вы знаете, вы, я передача, по моему непосредственно на не не наш вопрос. Я думаю про то, что ответственность, а вы не про цены э, знаете, я, вы, это не думаете. Я, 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 про, депутатство, знаете, про была... наш вопрос. Была... Можно я это скажу? Ситуация... Можно я это скажу? Я, ситуация, я, долго терпел. Я, я долго терпел. Я... Была ситуация, шу когда... Да, с... я не надо 400 мертвоворотов. Нам хватит одного с нашим мертвоворотом. Смотрите, Пожалуйста. выборы — это передача полномочий управления распоряжением, согласно законодательству. Приходя на выборы, вы передаете кому-то право управления распоряжением публичной собственностью. Вот это, что мы сегодня говорили. Что вы предлагаете? Далее, если отсутствует основа, территориальная грамота. Да, если отсутствует послушайте, послушайте, послушайте. Основа, если основа, если основа, если основа, территориальная громада, которая кто сделал, когда сделал, если, вы не если вы не отсутствует сделает. основа, территориальная громада, отсутствует реестр публичной собственности, которую мы можем передать. Приходя на выборы, человек отдает свой голос, то есть автоматически он встает. Соучастник мошенничества. Помолчи, а, помолчи. Автоматически он встает соучастником мошенничества. И на базе этого, на базе этого, по уголовным делам лишать их полномочий депутатов. Лишать полномочий этого Порошенко. Вот эти вот все, которые с 96-го года пришли к вас. Это демагогия. Но... Это не демагогия. На, на этом вы сейчас полномочий? невозможно проводить выборы. Как сейчас невозможно лишать полномочий. демагогия. На каждом углу а а должно а быть объявление Выборы а невозможны а без территориальной громады Вы конкретные Вы говорите Вы понимаете в чем дело? Я простой а а работяга Я нетерпеливый, да Но я, извините, я не пойду к ним И вот так вот, разрешите мне пожалуйста. Олег, мы согласны весьма Вы постоянно, а а у а вас прямая линия идет а а вот к ним пойти, вот к ним пойти. Я знаю, кто они такие, такие. Я, я умею кричать не <гнал> меньше, чем не вы. <гнал> Я вам не говорю пойти а к да. я я вы. Шутка. Шутка. Я говорю, что вам пойти вашего вы. Я должен шутка. прийти и а забрать. Послухайте, будь ласка. Заявка. Владимир Владимирович, президент Украины. Почему так? Спасибо. Бурно реагирует коллег, потому что мы здесь все присутствующие, значит, здесь представитель Соломенского района, представитель Печерского района, представитель Голосейского района, это головы инициативный группы, которые уже нашли ответы на те вопросы, которые вы подняли. Вам с одной стороны легко будет с нами, потому что вы знаете то, чего мы знаем только теоретически. А теоретически мы знаем следующее. Почему вот названные вами безответственные депутаты не выполнили наших э, уприлюдненных даже программ? Потому что программы это были абсолютно без первоосновы, без громады, которая должна была не так, еще раз я акценты искал, не чтобы вас упрекнуть, а чтобы вы создавали громады на уровне самоуправления, вот таком, ну давайте вот эту, как вам сказали, организуйте организацию. И вы начали организовывать организацию, в результате которой воспользовались и ушли в политику, вас при этом кинули. Мы же предлагаем сделать вот четко по Конституции, разобравшись в пяти статьях Конституции, которые я случалась к Стасу, он усиленно ходил на Майдан и верил в то, что изменится ситуация. Я ему говорила о то, том, что да не будет, пока не будет пяти статей Конституции. И сейчас я его очень просила прийти на это мероприятие для того, чтобы мы последний раз подведем теоретическую базу к тому, что у нас больше не будет суперечек и звинувачень еще до неразумения того, что этот человек понимает. Ну просто у нее душа болит, и еще, во-первых, ну она а акценты сделала, я имею право повторить, что 70 лет – это, извини, не 40, не 50. Это серьезнейший золотой век, который дает основание уже отталкиваться от чего-то идти дальше. Значит, первое, что мы должны придя в Верховный Совет, а мы туда придем. Но если мы придем с Телятниковым, никто голову не, помнит, не опустит и не будет просить. И мы требовать тоже умеем, но это должно быть не до пены сорта, а сначала с базовой четкой подготовкой в отношении того, чего знает этот человек, что знаем мы юридически, что не выполнено. И тогда действительно стоян будет приходить и не уходить от этого вопроса. Мы должны вот эту информацию, которая сегодня будет на ютубе, она будет достучена. Мы будем, пожалуйста, кто имеет социальные мережи, значит, буквально... Шустера добить информационной плоскостью, что мы, мы здесь есть. У нас есть тоже свой информационный лайф и лид, и все остальное. И мы будем вы, вернее, примушивать вот этих журналистов, высветливать те, что сейчас нас и больше всего. Значит, стратегия нашей деятельности должна быть следующая. К выборам они должны готовиться, они готовятся, мы тоже должны готовиться. Какая про программа наших подготовки к выборам? Это создание реестра собственности. Я вас попросила, возьмите, пожалуйста, вот этот листочек, который э, дала Таня, она его раз. Вы посмотрите, что у вас уже под, э, по тем вопросам, которые задавала она есть, чего нету. И потом ту декларацию, которую она оформила, э, значит, там есть и по индексации заработных плат, так, и всех пенсионных вы тоже посмотрите, но я не, я не специалист. Я могу, вот, знаете, как бы вот стратегически раз, раз, разработать, что мы делаем дальше, изучив, зная институты громадянского суспильства, зная призначение телебачения, закон про СМИ, закон про это. Мы будем двигаться в той плоскости, используя юридическую базу, снова же таки впереди нас конституция. Да, Территориальную громаду, то, что ты знаешь, Танюша, это не перевершено. То есть нам надо четко знать, зачем мы туда идем. И мы идем не для того, чтобы обращаться к ним, а для того, чтобы указать о том, что... И мало того, мы еще хотим на этом фоне, вот понимаете, сейчас мы должны раскручивать эту де... Ну, в смысле, показывать, что вот это есть уже платформа, площадка эта. Для того, чтобы сюда приходили вот те кадры, которые сейчас с АТО будут вырываться. И, значит, на АТО они там э, рисуют уже рабочие места, им уже открывают предприятия, уже думают о том, дают, что... Да, да, землю дают сначала, ребята, вот Заходили. сначала для всего народа, я уже почитала, что делается в Надо я, в АТО, я в землю да, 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 и при этом там у нас 150 человек получают эту землю, из них только 70 гучанцев, все остальные непонятно откуда, то есть это все. Я сегодня... Так Нина Анатольевна взяла повестку в АТО и говорит, что дали землю, пошла воинкомат. в военкомат, послушайте на нее, я объявила еще в интернете, что Батовская Нина Анатольевна объявила. Ну а и что? Готовы. Ну как что? По, по возрасту не про... А, там э, до 45 лет они берут по контракту. А добровольцам они сами не поспорили. Они стали спрашивать, а что вы умеете делать? Это, сказал, это не театр абсолютно. А это что вы будете а делать? А а вы была О, О, я была поездка. Я не не там на бандане ее взяла. Но дело в том, что сегодня я разговаривала с ребятами, которые в войне пришла группа в, КМДА, в РА, и они сдали заявление. Ну, я записала контактные телефоны, руководителя группы, сегодня я с ним созвонилась, и он сказал, что он со Славутичем. и они подали заявление, сюда приехали только вот как бы с проездом, и уже им разрабатывают, разрабатывают им за пять дней, да, они воюют, да, они со словом ничего не И в принципе они получают посылки дома, если Я сегодня сегодня. запросим всех граждан в эту. Поэтому у них вынок на право. Есть такая, у них право вынуть. И Киеврада, согласно договору, у них заключено, они не имеют и и едут дальше. Выгодно. Но это абсурд, І я вважаю, що можна вважати наше таке зібрання щодо економічної, економічної платформи, що нам робити далі, значить, ми з'ясуємо всі наші наробітки і будемо, значить, давайте сплануємо, на який день тижня, чи як ви бачите, давайте починати все ж таки з роботи під Верховною Радою.